Будьте благословенны, дорогие братья и сестры во Христе. Пусть Божий мир и благодать пребудет с вами вместе сегодня целый день. Сегодня мы переходим на изучение послания 1 Петра, 1 главу с 18 по 25 стих по теме «Знаете ли вы, как спаслись и как жить?» Мы через предисловие этого письма мы узнали, что апостол Петр пишет это письмо верующим, которые именно перестают великого гонения и которые находятся различные искушения их жизни. И наш вопрос, как мы можем преодолеть различные искушения и испытания нашей жизни? Как мы можем пройти и преодолеть это всякое внешнее гонение на церковь? Это актуальная тема нашей жизни, потому что Библия везде описывает, что Божий народ проходит великое гонение, особенно в последние дни. И это Божий народ, может быть только еврейский народ, но, вероятно, Божья церковь, вся христианская церковь, включая Израиль, вместе проходит это гонение великое. И поэтому нам нужно заранее знать. Но наш вопрос, как мы можем преодолеть это гонение и различные искушения? Как вы думаете? Ни нашими силами, ни физическими методами, способностями нет. Это только через одно. И апостол Петр говорит нам, что вы знаете, каким образом вы можете перенести вот это гонение, различные искушения, которые вы встречаете в вашей жизни. Вот, поэтому сначала до сих пор Библия учит нас, потому что у нас есть живая надежда. Надежда о том, что мы попадем на небо, легче говоря. Или наследие на небеса, вечное наследие. Но сейчас временное земное искушение различные и также гонение внешнее идет. Но у нас есть вечная надежда, живая надежда. Это есть наследство, которое Бог обещал нам даст, нам избранным. Нам, которые раздались свыше через воскресение Иисуса Христа. Вот поэтому нам нужно всегда сосредоточить наши глаза на то, что Бог приготовил для нас. Вот об этом сказали. Поэтому полностью нам нужно уповать на то, что Бог приготовил для нас. И это зрение, это глаза спасает тебя от опасности и трудностей, от страха, различные гонения и искушения нашей жизни. Попробуйте. Очень трудно в вашей жизни. Искушение бывает со всех сторон. И гонение даже идет. Именно в этот момент вы еще размышляете о том, что Бог приготовил для тебя. Кем вы были, кем вы стали сейчас. И основное наше знание о том, как мы спаслись, и что Бог приготовил для нас, кем мы стали, и будущее наша судьба какова будет, вот это спасает нашу жизнь. Это поможет нам перенести это гонение и различные искушения. Одним словом, у нас есть основное благословение, которое Бог положил внутри нас. Внутри нашего сердца есть, что мы спаслись, что мы пережили Божью любовь через веру в Иисуса Христа. Вот это на самом деле вы должны крепко держаться. И на этой основе Бог приготовил наследие на небеса. Это живая надежда. С этой живой надеждой о будущем мы можем перенести эту трудность в вашей жизни. Поэтому сейчас до сих пор об этом говорили и также продолжает в этом контексте. 18, 19, 20, 21, 4 стиха еще раз подчеркивает о том, что как мы спаслись, об этом подумай. Вот, я читаю.
зная, что нетленным серебром или золотом искупленный от суетной жизни, преданный вам от отчет, но драгоценную кровью Христа, как непорочного и чистого агнца. Одним словом, вы искуплены, вы спасены через Иисуса Христа, через драгоценную кровь Христа. Согласны вы? Вы должны понимать на это. И дальше говорит, что вы спасены из, что? Вот смотрите. Нетленным серебром или золотом искупленный вы от суетной жизни, преданный вам от отчет. Это вообще как семенные средства. Передали, и вы не знали Христа, и вы жили во тьме. Но вы спасены, вы искуплены драгоценной кровью Иисуса Христа. Чем? Золотом, серебром? Потому что вы трудились, потому что вы хорошим человеком были? Не. Наоборот, только через кровь Иисуса Христа. Точнейшим, через веру в Иисуса Христа, который пролил свою кровь на кресте. Вот, таким образом вы спасены. Бесплатно. Ничего не делая. Когда ты осознаешь об этом, и когда ты переживешь об этом, невероятная благодарность поднимется изнутри, как фонтан. Спасибо, Господь Бог. За то, что ты именно простил все мои грехи. За то, что ты искупил меня именно кровью Иисуса Христа. И здесь описывает о Христе. Это не просто кто-то умер за меня, но здесь говорит, что как непорочного и чистого агнца. Описывает Иисуса как агнцем. Непорочного, чистого. Значит, без греха. Иисус умер, проливая свою кровь за тебя и за меня, грешника. Он безгрешник. И он как агнец, скромный агнец. Он не противостоял. Почему меня убьешь? Почему ты меня бичеваешь? Почему вот даешь такое испытание? Он не говорил. Молча принял это. Ради чего? Ради того, чтобы тебя спасти. Ради того, чтобы искупить тебя своей кровью, свою жертву. Дорогие наши, это осознание, это знание, в самом деле, дает тебе силу перенести искушение, силу любви. Потому что Бог любит меня. И это осознание глубоко лежит, и ты можешь перенести. Хоть кто-то искушает тебя, хоть со стороны искушения, испытания идет, хоть гонение даже идет, гоняет тебя за то, что ты веришь в Иисуса Христа. Но духовный факт есть, ты верою Иисуса Христа стал чадом Божьим. И драгоценной кровью Иисуса Христа мы спасены. Поэтому сейчас мы не боимся умирать, потому что мы попадем на небеса. Вот это абсолютная вера спасает абсолютно перенести это гонение и различные искушения. Об этом говорит. Дальше. 20-21. Предназначенного еще прежде создания мира. Значит, Иисус Христос уже назначен, чтобы умереть за грешников, за человечество. До сотворения мира. Значит, когда Бог сотворил небо и землю, Он уже перезнал, что люди, которые сотворены по образу Божьему, упадет из-за дьявола, из-за искушения дьявола и станет грешниками. И Бог уже предназначил Иисуса Христа, чтобы умереть на кресте. Вот, это означает предназначенного еще прежде создания мира, но явившегося в последние времена для нас. Для нас Он явился. 2000 лет тому, это из последних дней Он явился. И как только Иисус пришел на землю, уже последнее время началось. Понимаете? И сейчас уже ближе идет к концу, когда Иисус придет второй раз. И вечный суд будет. И в конце мира Бог явился, Иисус явился. Уверовавший через Него, через Иисуса Христа в Бога, который воскресил Его из мертвых и дал Ему славу, чтобы вы имели веру и упование на Бога. Через веру вы теперь верите в Бога. Поэтому вы можете говорить, что я верю в Бога.
по Иисусе Христе означает, ты веришь и правильным образом. Бог есть Бог Иисуса Христа, Бог любви, Бог крови Иисуса Христа, который любил нас через жертву своего Сына Иисуса Христа. И поэтому мы знаем, осознаем, кем мы были, кем мы стали. Через кого? Через Иисуса Христа. Вот это знание дает тебе силу перенести различные искушения и гонения внешние в вашей жизни, потому что это дает тебе знать, что Бог приготовил наследство на небеса. Поэтому очень важно знать, как мы спаслись. Вы знаете ли, как вы спаслись? Как вы спаслись? Подумай. Вот это спасает тебя, перенести, помогает тебе перенести вот это искушение различные со всех сторон и также перенести даже угрожающие гонения в вашей жизни. Христианин – самые опасные люди, потому что никому не противится, молча, но радостно принимает любое трудность, любое гонение, и потому что верит, что Бог приготовил самое лучшее на небеса в доме Отца. Дальше давайте во втором стихе. За то, что ты пережил Божью любовь в Иисусе Христе, послушанием истины через Духа, очистив души ваши к нелицемерному братолюбию, постоянно любите друг друга от чистого сердца. Одним словом, теперь вы, переживши Божью любовь в Иисусе Христе, вы постоянно любите друг друга от чистого сердца. Здесь очень важное слово, для меня очень важное слово. От чистого сердца. Не от ложного сердца, можно говорить. Не внешне так, как будто прилежно говорит и нежно говорит, но внутри ты не чувствуешь, что этот человек любит меня. Но когда ты переживешь Божью любовь, чистую любовь от Господа Бога, ты теперь уже начнешь учиться, надо любить ближнего, даже грешника, потому что такого грешника, как меня, Бог любил меня. Ой, вот это осознание, это переживание о том, что Бог любит меня по Иисусе Христе, хотя я недостоин. Вот это переживание, вот это опыт, и вот это знание дает тебе перенести трудности, потому что ты начинаешь любить человека, который тебя гоняет. Помнишь, Степан? Степан, когда он именно получил удар камнями за то, что он хулит Господа Бога, евреи камнями били его, и он умер. И при смерти что он сказал? Господь Бог, прости их, ибо они не знают, что они делают. Откуда это любовь? Откуда это прощение? Потому что он пережил Божью любовь по Иисусе Христе. И поэтому Библия говорит, что если ты пережил эту любовь, постоянно любите друг друга от чистого сердца. Раньше мы не чистого сердца любили. Раньше, может быть, мы обманывали ради того, чтобы свое достоинство держать. Не хотели открывать сердце. Но теперь мы уступаем. Мы смиряемся. Мы дальше начнем любить. Не холодно любить, но горячо любить. Вот это то, что апостол Петр говорит. Слушай, горячая любовь дает тебе силу перенести искушения различные и также гонения внешние. Когда ты любишь кого-то, любишь Господа Бога, тогда ты можешь воспринимать состояние, которое сейчас приходит в твоей жизни, и можешь даже любить врага твоего. Вот это и есть истина. Желаю, чтобы вы пережили вот это и попробовали, насколько это правда. В самом конце 23 по 25 говорит, что важность Слова Божьего. Слово Божье. Евангелие, которое я передал вам, это Слово Божье. То, что именно апостол Петр говорит, что в то время не было Библии, только Ветхий Завет. Но Новый Завет – это есть Евангелие, можно сказать. Это слово, в самом деле,
дает нам силу понимать Бога, еще удержаться, еще вновь помнить Божью любовь в Иисусе Христе и перенести именно искушение и гонение нашей жизни. Поэтому вот, говорит, как возрожденные не от тленного семени, но от нетленного, от Слова Божьего. Значит, возрожденный вы от Слова Божьего, живого и пребывающего вовек. Ибо всякая плоть, как трава, и всякая слава человеческая, как цвет на траве. Засохла трава, и цвет ее опал, но Слово Господне пребывает вовек. А это есть то Слово, которое вам проповедано. Апостол Петр передал им Слово, и это Слово дает тебе силу перенести эту трудность. Поэтому Петр говорит, что держите это Слово, потому что через это Слово вы раздали свои все, которые я передал. Значит, он проповедовал. Почему мы каждый день изучаем Слово Божье? Почему мы изучаем 1 Петра и 2 Петра? Потому что это Слово, различные ситуации, Слово дает тебе силу перенести трудность и перенести гонение по различным ситуациям. Желаю, чтобы это Слово помогло вам, чтобы приготовить себя перенести различные искушения со всех сторон и неизлечимое гонение или испытание вашей жизни. Аминь. Слово Божье очень важно в вашей жизни. Будьте благословенны.